Здравствуйте. Дом находится, да? Да. Паспорт можете показать свой, чтобы убедиться? Пока полицейские проверяют документы, сотрудники Роспотребнадзора самочувствие. 3 дня назад этот молодой человек вернулся из Таиланда. Сейчас на самоизоляции. За вами будут наблюдать, приходить медики, и на 10-й день у вас возьмут анализы. Брали уже. После отпуска работать пришлось на удаленке. Провизию приносят родственники. Там в Таиланде вообще разговоров даже нету об этом, и все себя очень спокойно ведут. И когда я сначала оттуда приехал, я сам не верил в то, что все так на самом деле здесь серьезно. Это один из немногих случаев, когда соблюдают правила карантина. Только за последний месяц из-за рубежа в Нижнекамск вернулись 600 человек. 90 не изолированы. Разные категории лиц есть. Те, которые, допустим, вообще не находятся на территории города и, может быть, остались в Москве, может быть, уехали на дачу, может быть, соблюдают эти карантинные мероприятия в каком-то другом населенном пункте на территории. Найти их быстро сложно, хотя время в этом случае главный фактор. Очередная квартира путешественника. Звонок в дверь, ответа нет. Сейчас узнаем. А там нет никого? А где они? Ну, там живет гастарбайтер какой-то. Поиск потенциальных разносчиков вируса полицейские продолжат. После их данные передадут в Роспотребнадзор. Нарушители не только возьмут под контроль, но периодически будут навещать. Заодно напомнят, тех, кто не соблюдает карантин, ждут большие штрафы до 40 тысяч рублей. Юрлица отдадут до 1 миллиона. Зарина Ахметова, Айгуль Яблонская, Евгений Лызаев, ТНВ, Нижнекамск. Yoz yaxshi xabarlar olib kela. Yangi asr kanalında dünya ko'rgan Жылы izleyjonlar filmin qabat qarorga tilaysizmi? Ko'p sonli tomoshachilar so'rovi bo'yicha filmning barliq seriyalarini hozir tnv.ru saytida ko'rarga bo'ladi. Все новости дня, выпуски программы «Новости Татарстана», программы и фильмы на сайте tnv.ru и на YouTube-канале ТНВ. Подписывайтесь.